На данном этапе нам нужно, прежде чем зафиксировать окончательно саму дрель, нам нужно выровнять сверло, чтобы оно было ровно 90 градусов. Так мы 90 градусов добились. А вот в торец так у нас нету. Значит, попытаемся подложить что-нибудь здесь. Девять миллиметров. Вот порезал деревяшку. Ровно 9 миллиметров. Сейчас постараемся сделать ручку. Старая уже пришла в негодность. По длине сделаем такую же, как и старая. В принципе, она была удобная. Отрезали пластину для ручки. В общем, агрегат готов. Прошло у нас 3 часа 20 минут. На самом деле прошло меньше, поскольку я мудохался туда-сюда. То там, то сям, то батарея села. В общем, показываю, что я сделал. Из трубы я сделал ручку. Просверлил отверстие на 6 миллиметров у основания и чуть-чуть дальше от центра, ближе ко мне. Это у нас обычная трубка. Внутрь врезал всю ту же мебельную гайку. Я вам уже показывал. Вкрутил болт на 6. Вот здесь мебельный. И то же самое здесь. Вкрутил мебельный, вот эту вот бочку. Так же само вкрутил болт на, ну здесь, да, болт на 6. И в ручке пластина. Значит, пластина у нас длиной от отверстия до отверстия 6 сантиметров 7 миллиметров. Общая длина пластины у нас 8 сантиметров. По обеим концам отверстие на 6 миллиметров, чтобы можно было вогнать болты. То есть все фиксируется болтами, то есть вот таким вот образом. Вверх поднимает, вниз опускает. Конструкция сомнительной, так скажем, сомнительной жесткости, постольку мне не нравятся вот эти вот направляющие. Чем выше, тем она больше плавает. Ну, соответственно, чем ниже, тем меньше плавает. Но, в принципе, у нас заготовка внизу, поэтому здесь шат не такой уж и большой. Отверстие здесь сделал специально потому, чтобы оно толкало каретку именно рядом с дрелью, чтобы не было перекоса. Если бы сделал здесь, оно бы, ну, толкало бы не знаю как. В общем, я решил сделать здесь. Установил также ножки. Ну, ножки обычно, на этот раз меньше
по высоте. И пружина вот такая вот нашлась. Не знаю, откуда она у меня. Но довольно-таки нормально работает, нормально пружинит. Если нужна пружина пожестче, можно где-то укоротить ее, обрезать пару витков и один из витков как бы выгнуть наверх. И уже последний штрих, это я вкрутил саморез для ключа, чтобы можно было его быстро найти, раскрутить, подкрутить и долго не искать. Дрель у меня не сильно рабочая, поэтому показать ее действие навряд ли смогу, но сейчас попытаюсь. Факт в том, что стойка бьет в одно и то же место. Ну и посмотрим по параллельности. Примерная точность. Идеальной точности, конечно, тут не добиться. С вот такими вот вариантами. Это уже у нас получается подстройка. В общем, добавить больше нечего, ребята. Надеюсь, у вас получится лучше. Я уже когда куплю дрель, я уже буду тестировать сам аппарат. Кому видео было полезно, ребята, пальцы вверх, комментируем. И самое главное, подписываемся на канал на новые видео. До встречи!